Всем привет! Сегодня у меня опять видео про токарку. Такой маленький ремонтик китайского паяльника. Проблема в чем? Это паяльник газовый. Работает он на газу. Как бы такая штучка интересная. Человек, когда купил ее, ему такие вещи нравятся. Как бы, но одно но. Как бы все тут сделано классно, все с алюминия, все такое, ну, как бы добротное. А вот эта вот гаечка, парни, она пластмассовая. Ну и так как, вот если посмотреть, вот видите, какой зазор. Понятно, что ух ты, человек, который, скажем, это зажимает, эту гайку, понятно, что где-то чуть перетянул, это все лопнуло. Вот. И нам надо сделать вот такую вот гаечку сюда. Гаечка там 18 шаг 1,5. Понятно, что у меня такого мечика сроду не было. Вот. Ну, выходить из положения надо. Нашел я вот такую вот гайку. Она по резьбе подходит. Все как бы класс. Можно, конечно, было бы здесь просто вот расточить вот это вот отверстие. Вот. И все, можно было накрутить, не морочить себе голову. Ну, как бы, все-таки это как бы человек в руки берет. Вес этой гайки уже поболее. То есть надо с нее сделать что-нибудь приличненькое. Чем я сейчас как бы и займусь. Так. Токарный станочек, конечно, в этом деле, скажем, очень даже хорошо. То есть я доволен, что он у меня есть. Скажем, он так меня выручает. Меня, моих друзей, товарищей, знакомых. Ну, в общем, это работа интересная. Мне хочется это сделать, потому что как бы ты не напряг, а заодно человеку сделаю добро. Так, поджимаем, сейчас крутим, посмотрим. Ну, как бы нормально. Погнали. Я торцанул, потому что здесь как бы снята кромочка, и у меня в проточке, она, если я ставлю ключ, она выскакивает, как бы не, ну, не очень хорошо получается. Резинчиком подберем там сразу, чтобы резьба была нормальная. Вот. Отличненько. Теперь перевернем. Поставимся в проточки. Потому что как бы патрон у меня бьет. Ну, не сильно, но бьет. А проточки выручают в таких вот ситуациях. Стачиваем здесь, потому что там тела как бы много, там миллиметров, наверное, 3 тела. Ну, зачем лишний вес? Интересная работа, как бы такая, не напряг для души, очень даже, скажем, просто интересно, сделаю я такую или нет. А понятно, что я сделаю, ну, просто хочется сделать, пускай человеку
эта вещь опять служит. Так, эта штука должна быть. Ну, пойдет. Чуть-чуть, конечно, меньше, чем я хотел, рассчитывал. Ну, как бы не критично. Делаем проточечку. Обороты, короче, и делаем, чтобы чистенький металл был, ну, чтобы приятно было его брать в руки. Еще чуть-чуть. Вернем. 23, а я там, ну, скажем, а я 25. Ну, как бы тут не критично, больше, меньше. Так, теперь тут сейчас сделаем кромочку. Так, ну и закруглим чуть-чуть, чтобы уже оно так было более закругленное. Так. Делаем росточку. Так. Здесь 12,7, а нам надо 14,5. Первое. Так. 14,5. Красота. Сейчас так, на всякий военный пожарный прикинем. О, нет, надо чуть больше. Ну вот, класс. Так. Внутреннюю фасочку снимем сразу.
Теперь мы эту штуку переворачиваем. Переворачиваем. А, красивая будет, наверное. Так. Делаем фасочку. Вот. Теперь мы сейчас сделаем тут накатку. И вот с накатками еще как бы так. Сейчас посмотрим. Очки сниму. Ну, скажем, вот так. Оборотики делаем маленькие. Думаю, где-то вот так пойдет. Масочка сюда и сюда. Можно сказать так, кашу маслом не испортишь. И погнали. Так, ну вот, как бы и неплохо получилось. Конечно, не супер, ну накатка есть. Уберем чуть-чуть с края, чтоб как бы так. Ну вот, такая гаечка. Ну, я так подумал, думал, сначала покрасить ее. Потом думаю, ну что я буду ее красить. Краска, короче. А оставить так, человек будет пальцами браться, со временем это все подржавеет, ну как бы некрасиво будет. Ну и решил я сделать, ну сейчас я ее нагрею, маслечко кину, оно почернеет,
Я сомневаюсь, что здесь там столько какая-то там супер-пупер обыкновенная, мягенькая, точится хорошо. Она потемнеет и будет как типа вороненая. Да и все, сейчас я вам это все покажу. Так, сейчас я вас переставлю только, подергаю чуть-чуть. Так, вот такой супер-пупер. Так, а ну-ка, хорошо вам будет видно. Ну, скажем вот так. Так, вот маслечко. Я проверю. Накручивается это добро. Да, смотрите. Накручивается все. Все красиво. А? Класс. Самому нравится. Тёмыч, тебе тоже понравится. Так. Так, маслечко. Горелочка. И греем. Железяка такая, что закалка, я сомневаюсь, что будет, так что сейчас мы ее нагреем такого до вишневого цвета. Я думаю, что хватит. Оп, ее туда масло. Ага. Оп. Развязываем. Вот. Ну, скажем, вот посмотрите. Вот такая вот гаечка. Классно получилось. Мне нравится. Вот. Протереть бы, конечно. Ну, в общем, вот. Теперь балалайка. А куда я делаю эту штуку? А вот она. Теперь это делается так. Надевается это сюда. Это кидается туда. Газа нет случайно? И газа нет. Я хотел показать вам, как работает. Вот. Вот, парни. Смотрите. Вот такая вот паяльничек. Классно смотрится. Скажите. Вот. Вот такой ремонтик. И еще у меня одно такое, скажем, маленькое продолжение видео. Это, короче, сверлильный станок МС-12. Я его отремонтировал. Вот. Люди пишут, говорят, ну что ж ты, ремонт показала, как работает. Нет. Ну и как бы вот, как бы так пробненько лупанул. 6 миллиметров пластина. Вот. Десятка свердло. Моторчик стоит, скажем так, без пускового кондера. Ну, на конденсаторах, ну, без пускового. То есть, видите, просто стоит тут галетник такой. И все, как бы и пускается хорошо, тянет на рабочих кондерах. Все отлично. Мне нравится. Так, сейчас я вам покажу сразу насчет биения. Ну, как бы биение, конечно, если микрометр поставить, конечно, присутствует. Там, ну, как практически как и было, так и осталось. Может быть, чуть-чуть уменьшилось. Ну, это может быть патрон или, ну, я не знаю, короче. Ну, смотрите. Вот раз.
И все работает. Вот смотрите, сейчас я поставлю, скажем, вот видите, там как, тисочки, их не болтает. Видите? Вот. Теперь сейчас, да, я сейчас вот это переставлю сюда такую супер мою, скажем, штатив мой. Ну и покажу, как не упадет эта гадость. Нет. Ну что, погнали. Я так посильнее, я, конечно, так не сверлю, но я думаю, вам слышно, да? В общем, моторяка, конечно, просто мощный. Все, парни. Всем спасибо, парни. До свиданечка, парни.